Так, всем привет! Приехал я в лесок, пока иду вдоль дороги, напикал уже первый сигнал, я его выкопал, и попалась монеточка. Приятно найти с первого сигнала монетку. Сейчас почищу, посмотрю, ну, наверное, советик. Такая. Сейчас сполосну водичкой. Нет, не советик, попался царек, копейка 1863 года. Приятно найти царскую монетку на первом сигнале. Конечно, она подубитенькая. Я ее особо сильно не чистил. Дома уже с мылом и зубной щеточкой почищу. Так, ну начало радует. Ищем дальше. Попалась тут такая находка. Баночка какая-то. Не знаю, что тут спереди написано. Но сзади могу прочитать только цена 5 копеек и что-то еще. Ну, вроде бы пустая, но сейчас все равно открою, посмотрю, что там в ней. Может там червонец золотой лежит, как раз под размер походит. Открыл я эту баночку. Что-то мне сдается, что это был вазелин. Кто-то в лесу потерял. Ой, надеюсь, можно такое в руки брать. Так, ладно, вот такая находка. Да, даже еще пахнет, какой-то крем там был. Ищем дальше. Короче, дошел я до тех позиций, я так понимаю, немецких, на которых я копал в прошлом видео. Кто смотрел, кто не смотрел, короче, нашел это лопату немецкую. Ну и такой всякий хлам попадался. И вот уже попалась тут первая находочка. Часть от противогаза. Правда, я не знаю, то ли это от советского, то ли от немецкого, то ли от современного вообще, кто знает. Напишите, выставлю его на определение. Ну, судя по сохрану, наверное, немцы. Что не говори, но их металл сохраняется лучше, чем советский. Так, ладно, ищу я дальше. Тут очень много блиндажей, окопов, есть где ходить. Сейчас буду ходить, надеюсь, что-нибудь да и найду. Смотрим. Хожу я по этим местам. Он только что раскопал ямку. Короче, тут были здесь какие-то блиндажи, окопы, вот ямы. Там. Что-то тут какая-то часть стояла. Короче, что я нашел? Цветных сигналов практически нету. Вот нашел обломок саперной лопатки советской. Какие-то запчасти. Какой-то палец. Может быть, от трака, не знаю. Вот такие пока находки. А цветных сигналов нет совсем. Ну, хотя такое крупное железо, ну, цветной прорывается рваными звуками, но четких сигналов нет. Ладно, буду ходить искать, может, что-то мне оставили. Вот попалось такое алюминиевое колечко. Интересно, это кто-то его на пальце носил или от какого-то механизма, не знаю, такая находочка. Появился цветной сигнал. Ладно, ищем дальше. Наконец-то попалась хоть монетка. Ну, это советик. Советики в довольно-таки неплохом сохране. 20 копеек 41 года. Интересная находка, 41 год. Интересно, это военный чекан или довоенный? Ладно, находочка радует. Будем искать. Попалась еще одна монеточка. Только выкопал, не чистил вообще. Ну, какой-то советик, судя по всему, наверное. 15 копеек. Сейчас помою, покажу. Да, как я и думал, поздний советик, 15 копеек. Ну, не стал сильно чистить, так чуть-чуть водой помыл. Хлам, короче говоря. Ну, судя по сохрану, она тут 61 года и лежит.
то ли грунт такой плохой. Короче, такая монетка. Ладно, монетки хоть по чуть-чуть попадаются, ищем дальше. Попалась такая находочка. Буква А обломанная. Ну, я так думаю, что это буква А. Интересно, это с погона советской армии или что-то постарше. Такая интересная вещица. Так, ищем дальше. Есть еще одна монетка. Уже 4-я на сегодня. Вот так она выпала красиво. Сразу выкатилась, не пришлось искать. Ну, опять советик, сейчас чищу, показываю. Вот такой монетосик, 15 копеек. То ли 45-го, то ли 46-го года. Вот такая интересная дореформенная монетка. Но больше мне нравятся дореформенные 3,5 копеек. Красивые монеты. А это такая, ну хоть сохран более-менее нормальный. Пойдет. Так попалась еще одна монета. Вот так даже видно место, как она лежала. Вот монетка. Вот, блин. Сейчас 5 копеек после реформы. Вот такие 5 копеечек 61-го года. Монетное место. Видно, ходило тут много людей. Иду я вдоль старой дороги. Вот дорога. Дорога очень старая. Ну, до сих пор по ней ездят, видно, лесовозы. И вдоль дорожки я иду. Метр туда, метр обратно. И попадаются монетки. Больше пока ничего. Даже металлом не попадается. Видно, все крупные сигналы выкопали. А мелочевку еще прибор находит. Ладно, хоть советов накопаю. Смотрим дальше. Попалась вот такая гильза большая. Но я так понимаю, это охотничья. Сейчас попробую клеймо показать. Солнце освечивать не вижу. Ну, на ней написано ЗТК 5816. Я так понимаю, 58 год, 16 калибр. Кто знает, подскажите, от чего эта гильза. Попался патрончик для винтовки Мосина. Ремингтон 17 американского производства. Ай. Он не хочет фокусировать. Собака бешеная. Вот такая находочка по гражданской. Вот в этих патронах меня не перестает удивлять это сохран. Ну пусть он пролежал в земле 100 лет. Но состояние... Камера не хочет фокусироваться. Состояние вы сами видите патрона. Наконец-то она сфокусировалась. Можно сказать, состояние идеальное. Такие находки. Интересное место. Но интересных находок нет. Ладно, еще похожу чуть-чуть, смотрим. Попалась вот такая интересная штуковина. Кажется, мне это горлышко от фляги. Сейчас покажу. Вот что на нем написано. Австрия, 1914, 1,2 литра ЕМД. Ну, какая-то по-любому емкость была, ну, 1914 год. Жаль, что эта штучка не целая. Такая интересная находка. Интересно, что это было. Короче, блин, что я вам хочу сказать. Сигналы есть. Сигналов много и цветных. Но крупных сигналов практически нет, наверное, или все выбито. Или такое ощущение, столько ям нарыто, как будто кто-то ходил с пиратом или с другим импульсником и копал все сигналы подряд. Потому что попадаются мелкие цветные цели, пояски, кусочки от снарядов. Сейчас хочу показать результат. Вот такой сегодня получился результат. Ну, кто смотрел видео полностью, тот видел. 5 монеток, 1 царская, 2 светика поздних, 2 дореформы.
3 патрона от Мосинки. Ремингтон. И гильзы. Ну что гильз сегодня на удивление мало. Такие. Кусочки поясков были. Я в карман кидал всякий шмурдяк. Такое. И буква. Ну, буква, скорее всего, советского погона. Вот такие находочки. Вроде бы они и есть, а вроде бы и нету. Что последние выходы чуть ли не впустую. Находок интересных практически нет. Ну как, они-то интересные, но такое, можно сказать, шмурдяк. Хочется что-то поинтересней. МПху в масле выкопать. Или пулемет МГ. Или хотя бы наган и шашку казацкую. Но такое пока не везет. Ну, вы сами видите по находкам, события тут были и по гражданской, и по второй. Так что надо искать. Что-то еще да и осталось. Так, ладно, не буду затягивать. Все, всем пока, до скорых встреч, до свидания, счастья, здоровья.